Так, в общем, мы сейчас находимся, где это, Бульвар Шученко, вот там дальше. Э -э, а мы здесь, я думаю, немного. Вот тут раньше был кинотеатр. Кинотеатр? Какой был кинотеатр? Откуда я знаю? Я так далеко не езжу. Так далеко? Кинотеатр. Уже и забыл, какой кинотеатр. Ты, как всегда, без подготовки. А что мне подготавливаться? Я, а здесь что-то и пою, да? Титрами <laughs> напишу внизу, да и все. <laughs> как тот узбек. Да балалайки. Сильно твоей. горячий. Нормально. В общем, вот там вот раньше была блинная, сейчас там находится паб. Но мы пиво сейчас не пьем, потому что я за рулем. Юля не хочет, безалкогольная даже не хочет, чтобы я выпил. Но мы пьем, вот сейчас мы сидим ты же не говорил, что ты можешь безалкогольное выпить. Я же говорю, я, ты выпьешь пиво, а я безалкогольное. Нет, ты не говорил, что я безалкогольное. Микрофон жалко не записали. В общем, мы вот здесь вот здесь находимся. Мне вот. не надо снимать. Табачка. На В общем, вот такой вот кафешечка неплохая. Вот я в, в этом, возле Хрещатика, просил, давай посидим в таком кафе. Нет, давай нет. Только Макдональдс. Я Макдональдс. Я Макдональдс очень ненавижу. Это ты как вот тут с холодного. Макдональдс, Макдональдс. Макдональдс и KFC. Да, вот больше ничего в жизни нет. Да, счастье это самое. В общем, сейчас будем вспоминать имя этого и как назывался раньше этот... Кого имя? Имя Кармелюка у того Игоря. Так я же уже сказала. Игорь Кондратюк. И как называлось? Как назывался этот кинотеатр? А ты у вот прохожих спросил. Тебе никто не скажет. Тоже забыли. Не Зирка, а. Зирка это на Валабрисон. Да, Зирка это там. Маяковского. А, кинотеатр точно. Маяковского был. Точно, точно. Хотя улица Маяковского мы там покажем в другом видео. Ну, или чуть-чуть раньше. Я, то, я, наверное, ни разу не ну, разум. Ну, мы здесь ходили, когда там в Довженко не было билетов. Мы приезжали сюда. Тут от технику в ту сторону. Тут, тут такое стульчики. Что? Стульчики по не, не Даже богатые. Такое еще не было билетов. Да, мы мы как человек с бульвара Капуцина. Очередь стояла аж до Украины. Покупали вот это широкоэкранное этот самый билетик. Бонзиски! Какая святая затылка! Это И что, можно вам бы арестовать? Ляль, ты хорошая! Свата! Как тебя зовут? Ванесио? Ляля! Ляля! Лёся, ты! Он человек уже взял пиво, 4 банки. Он немножко счастлив. А, у меня в багажнике лежит сухое венцо, там итальянское. Так что мы еще вечерком пригубим. Ну а сейчас мы по кофейку. В общем, тут, тут мне вообще нравится больше, тут уютно. Там уже мы снимали, там и не проспестали вот этот ДК. И весна на Заречной улице, вот эти статуи бронзовые. Уже затертые-затертые, А ты, здесь как, еще. К чему? К тому, что ты не захотел там посидеть. Или... Да, это Юля сейчас это обиделась ты в на меня. Свое. Да, Юля обиделась на то, что я там не хотел. А что посидеть. я обиделась? Если шупико, что там, что тут. Короче, где ну, наливают, там Юля. А вот здесь, кстати, за углом, вот здесь вот, напротив вот этой блиной, здесь за углом библиотека была раньше. Так и есть детская библиотека. Да, вот детская библиотека. Мы Мы здесь как-то что-то... Областная детская библиотека. Короче, здесь мы приходили, что-то еще там писали свои конспектики. Да. Что то можно ну, было в детской двое. А, двое просто, деток. наверное, литературу брать. Это двое. Ой, коляска ну, смотри, какой для, для зонтик двое. такой. А что за барон? А, что еще хотел сказать, что вот здесь тоже на улице... Вот, э, насадили липы в перемешку с каштанами. Ну, каштанов больше. Если здесь с этой стороны липы, то туда дальше. Ну, слава богу, С той не стороны тополь. и каштаны есть, и липы, короче. Здесь все красиво. раньше не высаживали, вместо тополя липы. Ну, кстати, у нас возле школы напротив липы есть и, и каштаны, и тополя. Ну, тополя они как бы быстрее. Раз, все вроде зеленое, все. Ну, ну вот каштанчики, конечно, тоже нормально. Нет, тут хорошо, что молотая кофе. Это самое. Там набурдячат тебе сейчас на остановке. В три цены еще и кофе какой-то растворимый. Кстати, кофе здесь вот 55. Заходили мы вот здесь вот рядом бургеры продают. Ну, тут начинается цена от 160 гривен. Ну, короче, на Хрещатике Макдональдс. Там хороший такой сочный бургер. Ну, не знаю, может здесь прям в три раза лучше. Да. Не, ну, мы тогда, а мы тогда взяли два бургера и кофе за 400, 400. ну, где-то ну, такая, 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 такая же цена, да. два бургера тоже 400 плюс. Не, кстати, вот кофе лучше, чем в KFC в и в Макдональдсе вместе взятые. Да, там там как, какое-то растворимое дают, ну, там стандартное растворимое кофе. Ну, может, люди привыкли просто с Кока-Колой, а кофе это, вот это побочное явление. Кафе. Бойлер ром. Ром! Комната. Комната с а бойлером. Нет. Может, с горячей водой. Саша, сразу понятно, что ты не учелан английский, да, ну... а немецкий. Бойля, читателя. Да. Сейчас мы попьем кофейка и чуть-чуть пройдемся вот здесь вот. Я когда-то ходил туда на 12 апреля, только по той стороне. А здесь как бы, как другая общая часть проспекта. Как-то другие... И, кстати, там оттуда вид был сюда, но, мне кажется, отсюда туда вид лучше, uh -huh. по-моему. А здесь при, приблизим. Я так показывал тогда пальцем. Вот там вот где-то там библиотека. А вот здесь сейчас мы заглянем еще ближе, подойдем. А скажи здесь уютнее. Вот скажи, что ты была неправа. Вот сейчас барабанная дробь, женщина признает, что она была не права. Николай. Никогда Откуда я могла знать, что здесь уютно. Никогда. Никогда, женщина не признает. Ты знаешь такую украинскую пословицу. Хома не вера, пока не проверет. Да. Пока не проверил. Я когда просто там стоит какие-то стулья и стол где-то в стороне, да, они какие-то чужие. А когда ты за них при, <связывая> когда ты за, за них при... присядешь, уже так вот. Уселась. На... Двойнята, да? Да. Он уселся, смотри. Э, смотри. Смотри, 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 смотри. Поверни. Балотцы. А я повернул. Так он сел на землю. Уже Детвора. Ой. Слушай, вот это трое, наше будущее. Детей. детей не хватает, Молодец, да, вот в городе? Сейчас вообще вот с этой войной никто не хочет, наверное, и не рожать. Я ничего. считала, что демографический кризис. Ушел, нужно, а это чтобы получается, каждая женщина родила по три ребенка. А получается, они бы нам платили пенсию через 18 лет, уже пенсионное отчисление. А нам некому платить пенсию. Смотри, мне сейчас... Мне через 18 лет будет где-то 70. Короче, в 70 мне скажут, а теперь дядя Саша. Иди на вторую работу. Пенсия отменяется, у нас некому. Не, ну там, допустим, одно поколение, второе, еще 10 поколений э, будет уменьшено это самое. А там уже я и крякну 80 лет, я думаю. Это если я еще доживу до 80. Пик-пик. этот. Что ты? На сигнализации поставили. Давай. Давай угоним. Пошли. Если б не кофе. Попусти. Казалось бы, вот смотри, меньше двух недель, две недели, да? А меньше двух недель, как мы приехали с Киева, да? Две недели Вроде вот, вроде вот вчера сидели на такие, ели KFC. А теперь тут. Вообще вот это, да, улица. Мне, мне вот больше всего нравится, вот эта вот часть. Вот есть, знаешь, проспект. И говорят, что тебе нравится? Улица Соборная. Улица Соборная, проспект Соборный. Тут вот часть раз вот здесь вот нравится, потом тю -тю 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 -тю. пробел пробел пробел, потом опа здесь нравится здесь нравится и мне кажется у каждого свое, а у некоторых нравится там по победе где-то свой ну, там уютненький у свои воспоминания, да, уютненький ассоциации. такой ресторанчик такой этот самый -то столик. Ностальгия о чем-то. Вот ребята ходят здесь тоже. Дальше вот. город самый классный. Один из Такое впечатление, что это как, какие-то эти самые... Половина военных граждане, да? Потому что с нашими э, отловами. Им, наверное, как, стесняются, как говорят... Стесняются даже одеть Я приехал в отпуск, переоделся, и, блин, так сожалеешь, у меня ни один ТЦКшник не остановил, да? Кадаша меня останавливает. Да. Давай пойду. Хороший кофе, да, даже классно. прямо. И не, не мало, а то что бывает там а? вообще мизер какой-то дадут и все. А куда ты? Туда, давай вот так вот пройдемся. Саша. Ну, ты да, до, до первого перехода. Я хочу там это. Будем переходить сейчас через дорогу, и я э, этот, покажу, сколько здесь э, этих. Каштанов. Вот сейчас я даже выйду. Ты куда? Сейчас гляну. Вот. Цве... Вообще каштаны цветут. Такого вообще в городе увидишь э, очень редко. Потом оно все как бы будет уже совсем не то. хотела зайти в этот магазин. обязательно о просека смотри целый магазин как вам такое киев смотри кури не хочу Кальянчик, смотри просека а смотри такие дома аля киев да Хрещатик. Мы сейчас на хрещатике 38. Вот смотрите, вот, вот там дальше арка дружбы народа. знаешь, дальше, на Хрещатике 38 находится. Катрусинки на зал. Не, Катрусинки на зал это знаешь. А то так, типа, пальцем небо. Вообще-то, да, пальцем небо. В принципе. О, здесь он, смотри, тоже. Спасибошками. Вообще здесь, смотри, так уютно. Вечерком Просто можно посидеть. Делал, уже все, к летнему сезону Мне готовим. кажется, вот там, где Украина, интурист, вот, вот площадь фестивальная, они как-то его все а видишь, загадили, здесь... все. А здесь вот какой-то пятачок такой, ну, бьюти, <сех> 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 просека. Про... пятачок. Этих? Развозят. Так смотри, как вот они называются дома, такие, ты... Желтыми чемоданами, как? Они? Глова или как? Глова. Mm -hmm. Так вот, я уже пять человек здесь вижу, тут, наверное, где-то... Да, я хотел там доставку нам домой, они говорят, нет, а там Шевченковский не обслуживается, потому тут что это далеко. Тут все-таки что-то где-то вкусно готовят, раз отсюда так доставочка-доставочка. Ну да, они вот за 70 гривен у тебя ма... маффин или как там. Смотри, тут так домик такой прикольный. А интересно, вот ну там фонтанчики есть, там наверное еще фонтанчики не запустили, видишь, только на на этом на Маяковского запустили фонтанчики. Все. Пошли, там полтой дорожки пройдемся. А Будем. какой? Ну вот. Кхе. Гумана, Юля. А? Гуманы. Саша. Успокойся. Вот смотри, вот здесь ли, аллея Лип, а там Ой, аллея там каштанов Какой-то движ, какие-то песни. Слышишь, а я там проезжал мимо Дубовой рощи, там куча народа пошла туда, какая-то молодежь, там может какой-то фестиваль или что-то типа этого. не Саша, лучше скопление народа избегать. Ну а мы же как репортеры должны все-таки... Обязательно, ты еще напередок поедешь. Черт. Вот, там вот уже я был. Это самое высокое здание в нашем городе ну, из Башен. Башня как Сахима, по-моему. Что, пошли перейдем по берегу? Ты еще не дошел до перехода. Что ты уже там разобрался, бежать? А, это ж, это ж по... для машины. Капец. Вот площадь Поляка, по-моему, сейчас называется. Раньше было 12 апреля, в честь Юлиного день рождения. Но Поляк перехватил, короче, эту всю инициативу. Я вообще честь Юлиного дня рождения. Сам себе вот не похвалишь. Вот сейчас такой вид, видишь? Вся улица, да, о, смотри, каштаны сверху. аж туда идут. И домики два таких красивых. А? Смотри, крыши какие дома. Красивые дома. Короче, да. Пошли. Вот, получается... И, и все равно, и каштаны с этой стороны, смотри, ли, липы. Никакие. Липы, крыши но, все, но все равно, а? Крыши. Три раза сказал. Так что а я крыши, крыши. Все, поезд ушел. Я снимал ту сторону. Ого, проспект Собора 171. А мы только что были там, где театр был, этот, на театр заброшенный. 71, 100 домов проехали. Ага. 171. Сними. А это А. А мы были 171. А вот смотри, звездочка а там еще. Серпимола. -а -а. Вот это одна из башен. Это ж как а -а -а. Э одна башня здесь, а вот вторая такая же самая напротив сейчас. Ну смотри, каштаны. Да, смотри. Да, Прямо. Э Если их просто понюхать... Это видео вообще пос по посвящается каштанам. Вот Рычагом. Юля сейчас сделает. А, я думал, ты сорвешь. Зачем? Понюхай. Я жираф. А я же. А ты этот, как? Специально, <свист> специально меня наняло для того, чтобы я тебе <свист> ли, листу с, с деревьев собирал. <свист> да. Смотри, шапочки какие разные. Так, пошли, шапочка. У тебя уже этих шапочек миллион. Какие да, хочешь. Вот. они как-то или в два ряда, решают. Вот смотри, мы там шли липы, а с этой стороны, кажется, одни ага. каштаны. О, здесь вот круассанчики, смотри. Угу. Великие круассаны 43 гривны. Хочешь? Ну, прикольно, ведь 43 гривны. И, и кава 28. Ой, какие цветочки. Красивые. Смотри, давай здесь посидим. Все, уже. Пошли. Я же тебе говорю. В следующий говорил... раз. Это а, львийские круассаны. Да. Хорошо, в следующий раз приедем сюда. Ты чего врела? Пошли, обойдем. Ты же сказал, будем обходить. вот обошел а бы и посидел. Короче, и женщинам никогда не угодишь. Я ж была права. А ну, теперь ты скажешь, Юля, ты была права. Вот смотри, 1951 год. И арка, и площадь точно такая же, как караоке на Майдане, да? Чуть-чуть меньше вот эта арка. Ага. А Не, так, ну принципе, она же там по полукругом, по-моему, была. Ну да, а тут чуть-чуть вот фон, фонтанчик. Приглашаем Кондратюка. Пожалуйста, вот это, блин. Только пузатой хаты. Сделаем. А тут они без пузатой хаты куча кафешек. Да. У нас здесь есть разнообразие какое-то. Там, кроме пузатой хаты, Макдональдс, ну, короче, сетевой маркетинг только свои эти все кафешки занял все. Так смотри, Сумбанк. вот все каштаны, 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 каштаны. Прямо Прямо каштановая аллея. Короче, mm. надо эту улицу переназвать каштановая. Липовая. <с rubbing> Нет, то, та сторона липовая. А это настоящая каштановая. Трэш. <с com> я помню, а, это когда я летом в июле месяце про этот, тут видео снимал, как раз у меня машина была на это, диагностика. И я вот здесь вот на лавочке вина мира купил безалкогольного пива. И так холодненько, вот так смотри, выпил. Как прикольно, стульчики сделали. Да, вот тут можно было. Смотри, вон, как круассан такова, посмотри, видишь? Смотри, как сделали Ну Смотри, давай сядем посидим. Саша, пошли. Саша, не надо меня снимать, пожалуйста. Вот туда, вперед, потом, блин, я впереди бегу, как собачка. Так. Вон, по -загляду, по -загляду. Зачем? Это вот, Ван Гога. Это, я это, я здесь была уже. А я нет. С кем? С Слушай. <space> так нечестно, блин. Там по ценам нормально. Короче, я пошел тоже. Ты смотри, какие сделали штуки. Угу. Эти. Ну не такая, как у нас машина. Подсветочки. Ну видишь, у нас как Тойота почти камни. А вот это вот пинток, пивоварня. Так я тебе говорю, давай ты по пиву, я по безалкогольному. Все выпью. уже, я ничего не хочу. Не, ну вот здесь вот, конечно, самая такая ну, улица. Я тогда был утром, по-моему, что там не работало все. А здесь сейчас смотри, как цивилизованно. А там интересно, на втором не этаже. Надо я туда смотрю. Да, не вообще мне тут, да ну, я не знаю, Крещатик это такое не очень, не очень прямо. Вот если бы это был, ну, знаешь, Саша, это как у того Эльбирова башня. Не, если, если если под был этот Киев, Тоже если бы это был Киев, ну, а это район один из районов Киева, Запорожье, один из районов Киева, то если бы посетитель посетил Киев, я бы обязательно посетил еще и вот этот район. Хороший вариант. Ну, кроме вот этих всех... Красинка, э -э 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 Quite. Аккуратненько, чистенько, уютненько. Да. Тихо, самое главное. Пока, что слава Богу. В общем, вот написано еще, видишь, кинотеатр, а какой? Не написано. Угадайте сами. Мы угадали. Это кинотеатр Маяковского. Мы, Викторович. Мы. Я. Лично, стрелуна какая. Есть копеечка. Нет. Брози, в общем. нет, смотри, так, сейчас такое время, даже не жарко, не холодно, не это А вот смотри, тут все при месте. И туда дальше пошел, там парк. Пожалуйста, в парке подышали свежим воздухом. Мы же там были, помнишь? Или... Детвора гуляют. А что как-то нет, и бы... не, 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 не А вот мне подписчики пол. говорили, вот это дольше вид, а это. А здесь раньше был золотой ключик, магазин. Они мне сказали, а я забыл тогда сказать. Я говорю, там кинотеатр. Я поняла.